номер наша команда готовила в экстремальных условиях, так как 15 дней до выступления они провели в теплых объятиях э, Октябрьского РУВД. Итак, история 15 суток на муз номер. Ох, капец, боже, Отгуляли Днюху. Спасибо, Саня, спасибо, боже, я ему еще на подарок скинулся. Так, что вы психует, ребят? Ну, забралось я на 15 суток, ну и что, ну отгулял. Зато, смотри, за скоро КВН. Напишем нормальный муз номер. Кстати, есть по поводу муз номера песенка. Поехали. Ну ты ППЭшник, а в мене пятка... Запомните, как гасили нас! Что, дурак? Если бы не твоя пятка, нас бы не шлепали. Боже, до сих пор почки болят. Ты можешь успокоиться. Влад, успокойся. Ну, ну слушай, знаешь, сейчас один звонок, и все нормально будет. Сейчас... Макс, все решай, что ты начинаешь? Успокойся. Ну, давай. Hello? Yeah, Максим. Uh, me and my team, we got some генералу problems. Обама. we're in prison now. Can you help us? Yep. Yeah? Thank you for understanding. Bye. Я ж сказал. Uh, ну что? Все нормально. Uh, Понятно, все. Я позвонил. Да? <laughs> Можем завтра найти на английский. Хорошо! Вы все понимаете, что вы делаете? Вы как понимаете, что нас могут перевести в нормальные тюрьмы? Боже, ты бы в мордор, боже, мне вас кабан, господи, все эти песни учить... Сона! Господи, прости меня, мама, что вырос рано! Пацаны, вы понимаете, но завтра на пары, на пары, понимаете, нет? Но ну, на пары. Вот, что ты из этих пар переживаешь? Посмотри на меня, у меня целая сессия не закрыта. Глянь на Саню, у него вообще... Расскажи. Алло, три экзамена не закрыто. Семинары всю неделю, еще и сессия с прошлого года, потому что мы меня Папа ректор. И не на пары, пап. Мини на пары, пап. И на пары, Ты что, дурак? Ты дурак? У тебя одного папа, ректор! У нас-то обычный смертный, боже, я в шоке, молил убью. Тебя. Успокойся. Все, смотри. Смотри, учись, записывай. Аля, здравствуйте. Да ты, ты вообще телефон в тюрьме взял. Да, это Максим. Да, это Максим. Мы все время прославляем наш университет по всей Украине. Да круто представляем наш факультет. Пау. А вы не можете нам дать одно освобождение? Да. Что это такое? В конце-то концов. Все понятно, да? Что было? До свидания. Ну что, ну что? Отпустили? Можем завтра найти. Понятно, что это же мы. Нас отчислили. Ты же дурак? Ты дурак? Ты понимаешь, что это? Боже, отчислили. Я в тюряге. Меня отчислили, а они ж просто убьют. Дома голос. Владик успокойся. Что? Успокойся. А что? вот посмотри вокруг. Просто посмотри вокруг. Мы сидим здесь одной командой в хороших стенах, все вместе. Мне реально ты начал нравиться, вот классно. Нравится да? тебе начал? Да. Пос... А ты знаешь, что будет дальше? Что? Знаешь, это я тебе сейчас расскажу, что будет дальше. Мы сидели на зоне с прошлой недели и не знали, что делать в этой темпе. И пошли мы однажды в душу повыться И упало на капли моего моя И мое сердце остановилось в мое сердце ну, И сердце! Совсем дорого! Не, пацаны, вы хоть бы не брать, но душу слабо. Ребята, ребят, Ура, руки. ребята! Ну как мы тут? Да ничего, ну... с, -м -м. с -м -мус номер пышем. Супер! <свят> вы понимаете, мы вас по ошибке взяли, вы извините. Так что, без обид. Да, <с> без обид. Без обид. Я там написал Без обид. Друзья, знаете, вот так прошли наши 12 суток. Во всех проблемах ищите светлые стороны. Всем спасибо за лучшую улыбку, за то, что все смогли сделать не маленький шаг на пути.